Неужели может быть что-то более впечатляющее, чем этот каньон Зайон? Я не знаю, что мы увидим дальше, но это что-то потрясающее. 300 миллионов лет назад здесь было море, океан. После землетрясения земля поднялась и образовалась пустыня. Ветер играл песком, солнце принимало участие, и образовались песочные фигуры, барханы. Кажется, будто Зайон до сих пор помнит древний океан. В этих красных скалах хранится память о древнем море. И Зайон не застыл во времени, он все время меняется. Река, ветер и время продолжают работу вместе. Зайон все еще создается. А нам просто повезло увидеть мгновение из жизни каньона. Может быть, через миллионы лет здесь опять будет шуметь море. Может быть, а этот песок станет его дном. А река Вирджин миллионы лет прорезает этот каньон и до сих пор продолжает менять его.